Всем привет, с вами Гамри. мы начинаем проходить Splinter Cell Blacklist. Америка вас не найдет. Зачем, генерал? Мы сами придем в Америку. Вот такие вот эпичный початок. Ну, как вы то все на сам Фишер их бывал, но... алла Никакого оружия. Контракт запрещает. А кто узнает? Генерал МакГован. Но, чтоб ты чувствовал себя спокойней, вот тебе сувенирчик из Индонезии. Спасибо, Вик. Керамбит это самая нужная вещь для воздушной разведки. Пригодится. Где Чарли со своей связью? Эй, прости, я тут кое-что ценное налаживаю напоследок. Я убрал все официальные частоты. Зачем? Чтобы генералы под руку не лезли. Наш человек. Сэм, Погнали. Загружаю. Готово. Группы. Это король. Начинаем. Пешка готова. Он готов. Конь готов. готова. Пеш готов. Что-то еще, шеф? Скажи Саре, что меня не будет пару дней. У Сары ведь нет парня? Нет? Ну, нет, значит, нет. Не взламывай их систему, мы тут гости. Да, но у них все так просто! Загружено. Здесь два противника. Готово! Шифр ключей от зоны F. Срок действия 40 дней. Они уничтожены. Брось его. Глушите все. Выступаем. Черный список. За дело. База Андерсон это Паладин 02. Прошу разрешение на взлет. Как слышите? Радио сдохло. С радио все в порядке. Андерсон Паладин 02 на связи. Прошу разрешение на взлет с вертолетной площадки Альфа-9. Мы опаздываем. В жопу правила. Надо успеть на партию в покер с генералом МакГованом? А как еще я расплачусь за вертушку? Брось его. Группа Браво, что у вас? Браво, готова. Вперед. 1-0-2, мы падаем! Держись! Мы на базе? Чуть-чуть не дотянули. Шевелись! Мы здесь, как на ладони. А -а -а! Вик, помоги, я застрял. Телефон Чарли. Да. Твою мать. Парни вы целы. Что случилось? Вертолет сбили. Мы целые. Похоже, взорвали оружейный склад. Ты где? Товарищи там под грузовиком. Слушайте, парни, все частоты блокированы. Где-то есть глушилка. Сигнал к северо-западу от вас. Сиди тихо. Мы найдем ее. Пошли. Спорим, <соспорим> у этих котов одна из наших глушилок. <соспорим> <соспорим> Почему ты так думаешь? Я бы так сделал. <соспорим> Будь начеку, Ну, мушу зазначити, що жодного разу ніколи я не грав у жодну із частин Splinter Cell. І тому це все для мене нове, але вже навіть спочатку гра мене вразила навіть своєю графікою і особливо, як це дивно російською озвучкою. Так, цього разу хлопці постаралися, я справді організація зроблена чудово. Господі, ні міномет, а звуку точно гра. Ну які тут можуть бути перші враження від гри? Динамічно. Динамічно, красиво, початок гри дуже просто захоплюючий, динамічний такий. Щоправда, єдине, що трохи засмучує, це 15-хвилинний ролик на початку, але він такої якості, що навіть не помічає, що ти нічого не робиш. Ти просто дивишся з відкритим ротом на цей весь розвиток подій і тобі просто навіть не хочеться нічого говорити. Ось таке враження від гри. Поки що все супер, геймплей я майже не бачив, от якраз геймплей і будемо оцінювати. Так. Я не знаю тих звичів, я не знаю його костюмів там і так далі. Я просто розумію, що він шпигун І повинен бути непомітним. Типу Джеймса Бонда, але тільки зеленими окулярами. Так. Як ви бачите, налаштування графіки, я вам зараз спеціально покажу. Так, параметри відео, ось. Якість відео середня. І як ви бачите, навіть на середній якості графіка тут просто чудова. Так, Льо, у нас перебита нога, і ми вже можемо так. Так, Q для того, щоб... Окей. Натиснути Q, окей. Ю. Ну, тут дуже легка система hey. прикриттів, тому. груби браво. Тому тут ва ва важко не прикритися, а навпаки, не прикритися. A... A... No, Давай врубимо камеру. Yeah. Так. Селектор. Так, несмертельне. Смертельне, окей, давайте не смертельне. Так, натиснути Б, щоб вибрати несмерт. Ні, не смертельне. Hey. Смертельний. Якщо він добрий. Hey. Отак. Так, гарно. І у нас країна. є зброя. І допомоги не буде, якщо вони блокують зв'язку. Я їм займуся. Найди глушилку. Удачі. Так, глушилка в мене є вже. Ласно. Так, ето, я так розумію, у Splinter Cell головне це стелс. І тому просто бігати і перестрілювати всіх тут не найкраща ідея. Так що будемо акуратненько, файненько все робити. Так. Будем по прикрытиях бегать и так далее. Wow. умирают, как все. чуть-чуть тормозим. Окей, okay, вознаюн, не, не найкраще початок. Я так понимаю, для него можно было просто пробить-то. Дубль 2. Так, зрозуміло, тактика біжи і стріляй тут не дуже допоможе. Окей. Так, покриття. Кто это? Террористы и то так что? Ой, не-не-не. Вау. Так, я так понимаю, тут треба надо... ...от прикрытия до прикрытия. И надолго мне тут не высочекать. И я о том Без самолетов и ракет, они ничто. Зато Так, під час перебігу до інших прикриттів вороги нас не бачать, навіть якщо ми пробіжемо перед їхнім носом. Так що будемо прикриття. На мою думку, доволі важку місію вибрали для туторіала. Ее е, тебе я смотрю, жутко доїхала. — А как надо быть? — Поставь здесь и здесь. — Есть! Спасибо! — Понял. — Нам надо работать по КД. Ну — Так. — мы, мы никого не выносим. — Нельзя терять время. такая чувак, пытаюсь добиться. Это вот так аккуратненько пристрелим. Вот так. Класс. Так, ну, схоже, я уже начинаю разбираться у в этой игры. О, не-не-не-не-не. Йола, ага, он у нас в человеку убил силуетах силуэтах. Ай, Що ж тут неживучий, Фишер, <гум> вау, це буде надовго Так, дорогу я уже приблизно знаю. Так, меня не лучше убирают. Я можем максимальный уровень. А как надо? Ладно, особенно. Так, дамо тоді йому пройти. і зробимо так минулого разу, тільки для цього тільки тепер трохи уменьше. Да -мо. Класс. Схоже, никто так долго уже одну игру не проходил, как я.

Шикарно просто, ну. Сказал, сколько я уже играю там? Я уже, наверное, честно слово, не знаю, что работает. Боже, их вот так вот по одному всех, а? то так вот. Ай-яй. Так, от від прикриття до прикриття. А От у мене набої вести. Бачу, вони там бігають. Так, у мене якось здоров'я Того Йокиле! Я, Я навіть в мене Помітити цілі, вау. Control и пометит цели. вау. Ну давай этот спробуем. Так, теперь, наверное, это так, ну и? Ага, он... за <соценно> досяжности, вау. Ну супер. Вау! Ай-яй-яй. Так, да, метка цеплела что-то. Так, прямо что-то всего можно. Там может быть, целая армия, Мне не знаем на порты. Осталась штука хорошая. Да, там я бачу, что там нет. Так, не мая бы пропасть. <свист> вот так. Иии, сдвигла вот что-то. Коже це всі. Отакі от, от пороги. Я практично пів години вбивав кількох ворогів. Супер. Так, да, початок непоганий. Черт. Так, держись, парень. Ми визовімо допомогу. Свої. Ты вырубишь эту штуку? Я постараюсь. Как там парень, скверно? Чарли, мы здесь. Ладно, хорошо. Теперь надо отключить генератор напряжения и блокировать посторонний сигнал. Не двигайся. Черный список. Помолчи, ладно? Чарли, а где выключатель? А, видишь ее кнопку? Угу. Жми. Что ты сказал? Что ты пытаешься мне сказать? Ты о чем? Черный список победит. Получилось, Вик? Черный список победит.

чтобы подкрепить свои требования. И чёрным и чёрным... А вы бачили, как лайка там русла? <laughs> а вы бачили, как там лайка русла? Ничего себе. Америка, это черный новый Наши требования просты. Наши солдаты в 153 странах. Заведите их сейчас же. Или каждый неделю удар. Никаких переговоров. Список не остановить. У вас семь дней до нового удара. Выбор за вами. Мы инженеры. We are Borg. Я как Star Trek. <свист> Докладывайте. Паладин один на четвертый эшелон готовы, мэм, но мы не можем найти Фишера. Его друг тяжело ранен, а где Виктор Коста, там и Сэм. Разгром на Гуаме, угроза новых терактов по всей Америке. Миру нужны ответы, мистер Фишер, а у меня их нет. Четвертому эшелону не найти их без лидера. Держись, Вик. Мне нужен один из людей Вика, без вопросов. Берите Чарли Коула. А с Гримс-доктора отправится один из лучших людей ЦРУ. Айзек Брикс. Гримм, ни за что. Она тоже была резко против. Увы, Сэм, так не пойдет. Она работает с вами лучше всех. Четвертый эшелон ждет вас, мистер Фишер. Вот так, это был шикарный початок. Спасибо, что были с нами. Підписуйтесь, ставте лайки і очікуйте наступної серії, в якій я не буду вже так тупити. І бувайте.